Приветствую вас, братья и сестры. Слава Иисусу Христу. Я вот смотрел на сестру сейчас, как она так спокойно, так сладостно и ревностно прославила Бога. Я почему-то вот, когда выхожу, меня подколачивает. Я не знаю, почему. Я вообще-то проповедник на улице. Вот на улице вот это моя стихия. А вот на кафедру я вот волнуюсь. Мне бы вот такое бы вот дерзновение, такую смелость, как у сестры. Я хотел бы, я вообще переселенец, в принципе, мы все тут переселенцы, да, наш дом на небе, но я тут переселенец в Украине. Ну, я думаю, и вы тут переселенцы, некоторые из вас. Я приехал из города Макеевки, это Донецкая область. Я переехал в Вано-Франковск в 2014 году, и в Вано-Франковске служил, жил 10 лет. И сейчас меня призвал Господь на служение в Мошен. Пастырь нашей церкви сейчас заболел, и была такая нужда, чтобы я приехал и помогал ему. Мое э, сейчас свидетельство будет говорить о славе Божьей и о его чуде. Я вам расскажу историю со моей жизни, что произошло. Я его возглавил, как Господь научил меня понимать его и доверять ему свою жизнь. До 28 лет в моей жизни происходили не очень хорошие, не очень хорошие такие вот были времена для моей жизни. Я пытался пробовать все, вот и много, и это все и много привело меня до такого состояния. Я уверовал, прошел реабилитацию, восстановился, уверовал в Бога. Но вот эти вот, вот эти вот жизненные ситуации, вот эти вот нехорошие, вот эти грехи, они повлияли на мою жизнь в будущем. И в моей жизни обнаружили некоторые болезни, как гепатит С, вследствие онкологии и гепатит С, еще там ряд болезней. И я был уже в церкви, служил там, ревностно служил, служил бомжам, наркоманам, людям, которые зависят. Я старался их находить, рассказывать им о Христе и вести их в реабилитационный центр, помогать им возвратиться в жизнь. Вот. Но в определенный период у меня начала болеть печень. Я пошел, сдал анализы и выявился гепатит, и он активный. Э гепатит С, активный, вирусный, такой очень серьезный. Я, соответственно, иду в больницу, делаю анализы, дальше делаю. Что делать мне? Мне говорят Юра. Есть там разные генотипы, есть подтипы, есть ситуации разные с этим генотипом, есть с этим гепатитом. Если бы он у тебя бы там был бы в спящем режиме, это до конца своих дней, можно не лечить. Но у тебя он развивается, это чревато тому, что будет онкология печени. И он тебя съест за год. Нужно вот делать то-то, то-то, то-то. А вообще-то существует такое лекарство сейчас там за границей, в Америке, в Швейцарии, которое стоит, ну, довольно-таки много мне там озвучили, на тот момент оно стоило 25 тысяч долларов. Вот. Его нужно употреблять для того, чтобы снизилась нагрузка вируса в твоем организме. Я как верующий человек думаю, слушай, ну ничего ж нема невозможного для Бога. Да? Я как бы в служении его дитя. Но, соответственно, как еще человек, начинаю думать по-человечески, надо что-то делать. И начинаю принимать какие-то действия. Начинаю искать деньги, начинаю искать это лекарство. Нахожу это лекарство, начинаю его прокалывать. Прошел одну химиотерапию год и три месяца, хотя курс лечения там 9 месяцев. Вот и три месяца я прошел, врачи смотрят на меня, ну, Юра, у тебя генотип очень сильно серьезный, они там несколько ошибок сделали по отношению ко мне. Это все стоит на одном месте, ничего не происходит в улучшении и говорит, ты не ответчик на это лекарство, тебе ну, либо нужно бросать, а эта, эта терапия, она сжирает человека. Ну вот я был, я был 90, 95 килограмм, а терял вес за год и три месяца, я потерял 20 килограмм. Я смотрю на эти результаты, что ну, как бы это деньги, тысяча долларов, это стоит в месяц, я бросаю. Бросаю, через два с половиной года опять та же история, я сдаю анализы, и оно еще больше растет. И мне говорят, Юра, если ты не предпримешь какие-то действия вот сейчас, ты просто умрешь. Я, соответственно, на те же грабли начинаю работать. Начинаю, уже там чуть подорожало, 1200 в месяц. И я начинаю искать деньги, начинаю тратить деньги. А лекарство такое, коли это лекарство Употребляешь это лекарство, его кого-то надо было в мышечную массу живота, и тебе становится плохо. Тебе становится плохо, и вот такое состояние, как будто бы ты заболел гриппом. Тебе тяжело. И целую неделю ты болеешь гриппом. Почему? Потому что это искусственный иммунитет, этот иммунитет искусственный, он клетка не воспринимает, а он сам убивает этот вирус якобы. И я добиваюсь результата определенного результата, у меня там уже нет вируса. Мне показывают, мне показывают анализ, что вируса в крови не обнаружено. Ну и мне еще, я как бы рады прибегаю к врачам и говорю, смотрите, они мне до этого говорили, ты не ответчик, не нужно тебе лечить, как бы, ну, ты как бы все равно результата в нема. А я говорю, слушайте, ну, то это вы сказали, у меня есть тот, который ответит вам. И я уже такой прибегаю, уже показываю там эти результаты, все, я вылечился в церкви, свидетельство, вот, я вылечился. И что вы думаете, я еще полгода пролечусь этим лекарством, высосало оно у меня 25 тысяч долларов. Прихожу в лабораторию, сдаю анализ, а у меня вирус обнаружен. При всем при этом, в этом моменте, в этом периоде у меня еще обнаруживают онкологию. Вот. И я, колясь этим лекарством, против гепатита, мне еще нужно лечить, мне делают операцию, и я задаю себе вопрос: сижу, лежу, черный, и я переживаю, я думаю, что ну это уже все. Это уже все, я говорю: Господь, почему? Что я сделал не так? Что мне сделать нужно так? Почему так со мной? Я вроде бы как служу, стараюсь. Покажи мне грех мой, либо покажи мне, как правильно мне жить. Если мне нужно прийти к тебе, вот помоги мне упорядочить, ну, я так себе думал, упорядочить свою жизнь. Ну, я пока не готов. Я говорю так искренне. Хотелось бы еще что-то здесь сделать. Ни семьи нету, ничего. Э, вот. И тут я открываю, ну, и читаю, соответственно, каждый день Библию. И открываю Иоанна, 11 главу, с первого стиха. «Был болен некто Лазарь из Вифании» из селения, где жила Мария и Марфа, сестра ее. Мария же, который брат Лазарь, был болен, была та, которая помазала Господа миром, оттерла а ноги его волосами своими. Сестры послали сказать ему, Господи, вот, кого ты любишь, болен. И мне, знаешь, я это все принимаю к себе. Иисус услышал то и сказал, эта болезнь не к смерти. Но к славе Божьей, да прославится через нее Сын человеческий. И я это растворил внутри, это положил в сердце. Вот, я начал свидетельствовать об этом, рассказывать, с этим жить. Вот. Но так как у меня нет результатов, я начинаю молиться, расстройство, разочарование. После того, как я выполз, вышел из больницы, я задаю себе вопрос, Господи, почему вот это? Он мне говорит, и он мне отвечает, смотри, потому что ты уповал на себя. Ты верил, да, что я есть, ты веришь, а ты не отдал мне эту проблему. Ты уповаешь на себя, ты идешь там, зарабатываешь, стараешься, покупаешь, возносишь руки, колешься, якобы все правильно, а не, проблема не отдана. И я каюсь, я говорю, Господь, прости меня за то, что я уповаю на себя, уповаю на свои силы. Со слезами на глазах я ему говорю, Господь, все, я ничего делать не буду. Как раз начинается война в 14-м. Я не буду ничего, я отдаю эту проблему. Он мне показал мое «я». Я говорю, Господь, вот надо, если прийти к Тебе, пожалуйста, помоги мне прийти, чтобы я услышал твой голос. Войди, раб верный, в милость господина твоего. Упорядочи все свои дела и нормально отправиться. Ну, такое у меня было тогда мышление. А вы было покаяние. И я это все оставляю. Говорю, я не буду. А мне еще врачи говорят, что есть еще третье лекарство, которое стоит 90 тысяч евро новое. Еще вот третье лекарство, которое есть 90 тысяч евро. И ага, почему я еще, и почему перед покаянием важный момент. И я начинаю думать, перед тем, как я покаялся, я начинаю думать, где взять 90 тысяч. Где я начинаю там где-то занимать. И у меня к христианину приходят такие мысли, я знаю, от кого они пришли. Что вот есть там где-то в другом месте, знаете, вот когда э, жизнь висит на волоске, разное бывает. Приходят такие мысли, что, может быть, пойти там ну, у кого-то там, как бы попросить, у кого-то миллионы, как бы так настойчиво попросить, что и не очень в правильном действии. И Господь мне говорит, ты ты сын мой, у меня все лекарства. Я говорю, прости меня за эти мысли. Я оставляю все. Я оставляю э, всевозможные поиски денег. Говорю, Господь, вот как будет, так и будет. Вот я твой, вот я доверяю Тебе свою жизнь. Разворачиваюсь и начинаю заниматься своими делами. Просто перестал думать об этом, просто начал жить. Начал жить, пришла война, я собрал вещи, поехал в Херсон, потом с Херсона приехал домой, обратно в Макеевку, потом обратно же все вещи собрал и уехал в Ивано-Франковск. Приехал в Ивано-Франковск, принял членство, война, переезд, членство, служение. Мы кормили, начали служение по кормежке бездомных. И как послушный гражданин пришел, стал на учет в инфекционную больницу. Рассказал им о своих похождениях, о своем лечении. У них волосы дыбом и говорят, ничего себе. Они на мне защищали диссертацию. Они на мне защищали диссертацию, смотрели мои анализы, спрашивали у меня советов, почему так, всяк. А я общался до этого с многими там донецкими э, светилами, профессорами, как бы об этой больнич болезни очень много знаю. Вот. И они мне, я стал на учет, и все, и дальше себе жил. Говорят, ну, если что, мы тебе там это. Прошло полгода. Я не, там не бегал, ничего не делал. Прошло полгода, как раздается звонок от зам главного врача. Она мне говорит, Юрий, Америка прислала нам лекарство, вот то, которое стоит 90 тысяч евро. Вот придите вы в списках, вот в первых, получите и ну, лечитесь. Для меня это было настолько ну, ободрение такое было. Ну, я чувствовал руку Божью. Я настолько радовался и плакал, как бы, что вот я ничего не делал в своей жизни. Вот просто отдал ему проблему. И он мне говорит, доверяй меня. Довера да – это вера в действии. Вера без дел мертва. Иакова 20, Иакова 2, 26 пишет, «Бо як тело без духа мертво, так и вера без дел мертва». мое доверие, моя, э, дело моей веры – это было доверие Богу. Еще хотел бы поделиться своими размышлениями. Понимание Господа ⁇ это путь доверия к Нему. Непонимание Господа порождает недоверие к Нему. Что я должен понимать, чтобы доверять Богу? Что я не понимал? Я не понимал, что Он может проявиться в моей жизни сверхъестественным способом. И его сверхъестественное вмешательство может повернуть оборот моей жизни. Я не понимал того, что Бог сможет меня просто забрать к себе. Он суверенен и всесилен. Я не понимал того, что просто можно жить, доверяя Ему и не концентрируясь на своей жизни, не концентрируясь на своей болезни. Но ну, Ему просто нужно было отдать свою жизнь. Господь есть любовь. Нужно войти в эту любовь. Любовь Его в Сыне Его распятом за нас на Голговском кресте. Аминь.